줄을 아주 잘 서야 됩니다. Как говорится в этом мире, вы должны правильно стоять над линией. 줄을 잘못 쓰면은요, 내 수준하고 상관이 없이 잘못된 줄의 결과가 나와요. На линии, на пути, получается. Если вы будете стоять неправильно, тогда, конечно же, и результаты будут неправильные. 본인은 지금 내가 줄을 잘못 서고 있구나 이걸 잘 모른단 말이에요. Сами, может быть, даже не понимают того, что неправильно стоять в очереди. 그래서 성경에서도 어떤 길은 사람의 보기에 올바른 것처럼 보이지만은 멸망의 길이다 그랬잖아요. И даже в Библии так написано, то, что вроде бы кажется правильно сидишь, стоишь на пути, но оказывается это путь, который приводит тебя к краху. 멸망의 길에 들어선 사람은 자기가 멸망하는 줄을 몰라. И тот человек, который сидит на пути, получается, к краху, он даже не знает, что он по этой линии идет. 혹시 이렇게 이제 말할 수 있겠습니다. И даже можно даже сказать так. 내가 몰랐는데 어떻게 하냐. Ну, я же не знал, как это мог знать. 예, 그거는 핑계가 되지 않습니다. Но это не будет никакое оправдание. 하나님의 은혜를 받는 사람은 틀린 길에 가지 않아요. Тот человек, который получает Божью благодать, он не будет стоять на пути неправильно. 이게 틀린 길인지 옳은 길인지 아는 게 하나님 은혜예요. И это правильный путь или неправильный путь? Это должна быть Божья благодать, чтобы понять это. 은혜가 없는 사람은 몰라요. 그게 안 보인단 말이죠. У того, который нет Божьей благодати, он не будет видеть, он не знает 여러분 это. 그래서 굉장히 중요한 거를 여러분들이 그냥 한마디로만 딱 결론 내리면 돼요. И поэтому очень важно, вы просто должны сделать одними словами заключение. 이 비밀을 누리면 돼요. Достаточно наслаждаться тайной этой. 어떤 비밀을 누리느냐? Какой тайной? 성삼위 하나님의 비밀을 누려야 돼요. Тайной триединого Бога. 성삼위 하나님 계신 곳이 보좌란 말이에요. Тот, где находится триединый Бог, это есть престол. 성삼위 하나님이 계신 보좌의 비밀을 누리라. И поэтому наслаждайся триединым Богом, той тайной, где Господь царствует в своем престоле. 어떻게 누리느냐? А как наслаждаться? 복음 24, 기도 24예요. Благая весть 24, молитва 24. 여러분 이렇게 되면은 반드시 25시 하나님 나라의 일이 일어나요. Если это так, непременно произойдут дела 25 часов. 이게 25시예요. Это есть 25 часов. 이때 보좌로부터 굉장한 능력이 오잖아요. И тогда от престола приходит большая, великая 여러분 сила. 이 비밀을 누리는 게 전부 다입니다. И наслаждение, это тайна, это есть 그래서 все. 여기에서 굉장한 이 응답이 온단 말이에요. И отсюда приходят удивительные ответы. 여기에서 오력이 오잖아요. И отсюда приходят 5 сил. 사탄을 꺾는 우주적인 힘이 온단 말이죠. И приходит сверхъестественная сила, которой ты можешь сокрушать сатану. 3시대 응답이 와요. И приходят ответы 3 эпохи. 세계 뜰 이 응답이 온단 말이죠. И приходят также ответы 3 двора. 굉장한 비밀이죠. Это удивительная 이걸 тайна. 누가 알겠어요? Кто будет знать об этом? 미리 보는 CVDIP 이 응답이 보좌로부터 이제 오는 거예요. От престола ты будешь заранее видеть ответы 3 CVDIP. 이것이 시공초월로 이렇게 나오죠. И это приходит, превзойдя времени и пространства. 이게 전무후무하게 온단 말이에요. И это приходит как ответом то, что не бывало раньше, не будет никогда. 이것이 237 나라와 5천 종족을 향해서 오죠. И это приходит ответы, взирая на 237 наций и 5000 племен. 이게 그리스도의 빛으로 이제 전 세계에 나타나는 거예요. И это будет проявляться как светом Иисуса Христа. 오늘은 제가 아침부터 내내 이제 2번 산에 갔다 오고 또 이제 중요한 사람들하고 같이 이제 뭐 사역도 하고 이렇게 했습니다. Я сегодня с утра, получается, 2 раза уже сходил на горы и также с важными людьми встречался. 오늘 하루 온종일
복음만 생각했어요. И сегодня весь день думал только о благой вести. 하나님 나라만 생각했습니다. Думал только о Божьей Царстве. 그리고 계속해서 망대 기도를 들었어요. И постоянно слушал молитву башни. 성전 이전 및 건축에 대한 기도문 계속 틀어놨습니다. И постоянно прослушала молитву о строительстве храма или о переезде 그리고 이제 храма. 포럼을 했어요. И также я делал форум. 이렇게 기도 24를 누리니까는요 25시에 일이 일어나는 거예요. Вот так наслаждаешься молитвой 24, происходят дела 25 часов. 오늘 함께 산에 올라갔던 두 청년 완전 25입니다. Два молодежи, которые вместе со мной были, также, получается, на гору поднимались, они действительно делают 25. 신앙 고백이 굉장히 깜짝 놀랄 만한 신앙 고백이에요. И их вероисповедание очень удивительное было. 오랫동안 이 언약 속에 있었던 사람들 같이. Как будто это люди, которые очень долго находились в завете. 이게 인력으로 이 사람 힘으로 되겠습니까? Это что, получается, человеческими 이게 силами? 많이 배우고 많이 훈련받아 갖고 나온 고백이 아니에요. Это не исповедание от того, что ты много обучался или делал много тренингов. 하나님이 그 사람들에게 25시에 일이 일어나게 하신 거예요. Бог сделал так, чтобы через этих людей произошли дела 25 그러면서 часов. 얼마나 좋아하는지. И настолько они радовались. 야, 참 이게 이 25시에 일이 이렇게 일어나는구나. А, вот так происходят дела 25 часов, 나는 я 그 начал 두 понимать. 사람 그 두 사람 중에 한 명은 그래도 이제 계속 이제 교회 안 나오기 때문에 당연히 이제 내가 관심 갖고 기도도 했죠. Из двух, получается, одного человека, так как он не часто появлялся в церкви, конечно, я молился за него. 한 명은 내가 솔직히 기억을 잘 못하고 있었어요. А другого человека, если честно, я не очень хорошо его помнил даже. 그리고 나는 단 한 번도 이 사람들하고 전화한 적도 없고 한 번도 대화를 이 얼굴을 맞대고 대화한 적이 한 번도 없어요. И ни разу, чтобы с ними разговаривать по телефону или даже с ними встречаясь, разговаривал, не было такого. 24 기도를 누릴 때 25시에 일이 일어납니다. Когда ты наслаждаешься молитвой 24, происходят дела 25. 어떻게 일어나느냐? Как происходят? 시공초월로 일어나요. Превосходя времени и пространство. 제가 몇 주 전에 동남아 산업인 대회를 인도네시아 발리에서 한다는 걸 들었어요. Я несколько недель тому назад я слышал то, что будет также конференция в Индонезии. 거기에 지금 우리 러시아 우리 제자들이 50여 명 있잖아요. У нас там, получается, ученики из России, где около 5. 처음부터 부흥해갖고 처음 이제 시작할 때 작년보다 부흥해갖고 50명 더 넘는 것 같아. 어쩐 멤버가요. Мне кажется, больше 50 человек, чем с прошлого года, больше количество людей 근데 стало. 거기서 유 목사님 집회를 한단 말이에요. Но там была, получается, конференция по Сырю концу. 그래서 제가 그 소식을 듣고 즉각적으로 내가 가야 되겠구나. И когда я услышал об этом, я сразу же подумал, нужно мне туда полететь. 그러니까 영원히 통역자 데리고 가야 되겠다. И вместе с Юнвон, чтобы вместе поехать. 그래서 우리 러시아 사람들을 유 목사님 인사를 좀 시켜야 되겠다. И чтобы также по Сырю приветствовать наших служителей из России. 그리고 이 사람들이 그런 해외에서 하는 집회는 참석하는 거잖아요. И также они, чтобы могли также участвовать на конференции, которые 내가 за 좀 이 границей. 사람들 안내를 좀 해야 되겠다. Я так подумала, что мне нужно как-то их поруководить или так, 집회에 что 어떻게 поприветствовать. 등록하고 어떤 뭐 통역은 어떻게 하고 뭐 이런 것들을 이제 안내를 해줘야 되잖아요. 이 사람들이 해본 적이 없으니까는. Нужно же помочь, чтобы регистрацию, чтобы прошли, чтобы они там перевод, чтобы все было нормально. 그리고 제일 중요한 거 유 목사님께 인사를 드려야지. И самое важное, чтобы вот поздороваться с пастором Рю. 겸사겸사 저도 꼽사를 껴갖고 유 목사님 한번 만나고. И заодно, получается, приветствуя их, и я встречусь с пастором Рю. 근데 그 대빵되는 안드레이 목사님이 참석을 못한대. Но самый главный человек пастора Андрея, он не мог участвовать, получается, в этом. 제일 그 전체 그 제일 중요한 사람이 참석 안 하면은 좀 그렇더라고요. Если самый важный человек не будет участвовать, так я так подумал, как-то неловко. 그리고 제가 인도네시아 발리에 갈 만한 여러 가지 상황이 좀 안 좋아요. И чтобы мне полететь, получается, в Индонезию на Бали, сейчас ситуация не очень 그래서 제 такая 마음에 хорошая. 되게 좀 서운한 마음이 드는 거예요. И, если честно, мне так было чуть-чуть жаль, то, что я не могу 야, 이 полететь. 사람들 어떻게 집회를 참석할까 과연? Как же они могут тогда участвовать на конференции, 이 я так 집회 подумала. 참석하려면 그냥 가서 참석하는 게 아니거든요. Чтобы просто участвовать на конференции, не просто же так пойдешь и будешь 등록 участвовать. 미리 안 하면은요 문에 못 들어가요 절대로. Если не заранее там зарегистрироваться, не можешь войти. 누가 과연 안내를 해줄 것인가? Кто же будет их вот так руководить? 또 유 목사님을 과연 만나겠는가? И смогут ли они встретиться с пастором Рю? 그리고 이 사람들 제대로 그 통역 누가 좀 세워질 것인가? И будет ли там нормальный переводчик, чтобы они могли 이 понять? 사람들이 집회 너무 중요한 집회인데 과연 은혜는 좀 받을래나? И это очень важная конференция. Смогут ли они получить благодать? 근데 기도 24 있잖아요. Но я же делал молитву 24. 이 사람들이
2강 때 알렉스가 사회를 본 거예요. И на конференции, получается, на второй лекции Алекс также был ведущим. 동남아 산업인대회인데 Это, получается, бизнес-конференция в этой стране. 여러분 알렉스 기억날 거예요. 털보. Вы же помните Алекса, 그 되게 똑똑하고 쾌활하고 춤도 잘 추고. который хорошо танцует, и также у него и борода чуть-чуть есть. 그래서 제가 깜짝 놀랐어요. И я вот очень 와 удивился. 참석하는 것도 기적인데 이 사람들 참석할 마음이 있었다는 건 내가 알고 있었거든요. Я знал то, что они хотели участвовать на конференции, но это есть чудеса, то, что они вообще участвовали. 어째 동남아 산업인대 유목사님 집회에 우리 멤버가 사회를 보냐 Ну 말이에요. как так получилось, то, что наш мембер, получается, там был ведущим в Асарю? 그 사회 보려면은 꽤 그래도 유명해야 돼요. 거기 사회 보려면은 그래도. Чтобы быть ведущим, также нужно быть очень таким известным человеком, 근데 скажем. 그걸로 끝난 게 아니야. Но не только этим 아, закончилось. 유목사님하고 미팅하는 거 있죠. 또 Они еще и сделали, получается, митинг 우리 по 러시아 Асарю. 사람들만 봐놓고 이렇게 Только собрались, получается, с русскоязычными людьми. 25시. 25. 내가 안 가도 Если даже я не пойду. 나는 독산성 갔는데 Я пошел сегодня на гору. 나는 여기서 24 하고 있었잖아요. Я здесь сделал 24. 여러분 이게 우연이라고 생각하십니까? Вы что думаете, вот это все случайно? 유목사님 또 거기 동남아 집회면은 동남아 수십 개 나라에서 다들 오잖아요. И эта конференция, получается, со всех стран тоже многие люди присутствовали. 유목사님 좀 만나게 해달라고 요청하는 사람들이 얼마나 많겠어요 또, И 그죠? представьте, очень много людей, которые бы просили бы, чтобы встретиться с пастором Рю. 그 중에 이게 뭐 러시아 말 전혀 안 통하는데 이 사람들 과연 만나 주겠냐 말이죠. Но среди них он же не говорит на русском языке, и он мог ли вообще встретиться с ними? 더군다나 이 사람들이 뭘 믿고 알렉스를 사회로 세웠는지 모르겠어요. Как они, получается, поставили еще Алекса ведущего, тоже интересно. 그러면 그 러시아인 그 인도네시아 발리에 있는 러시아 사람들은 누구죠? А тогда, получается, те, которые там на Бали, кто? 전쟁 때문에 끌려왔잖아요. Люди русские. Они те, получается, которые из-за войны, получается, 오늘 они там 드리려고 하는 находятся. 말씀이에요. Я хочу 그 сегодня вам 사람들이 сказать. 누구냐? Эти люди какие люди? 줄 잘 섰잖아요. Они, которые стоят на правильной 우리 линии, на правильном 안디옥에 줄을 пути. 섰잖아. Они стоят на пути 저 линии 교회 소개를 뭐라고 Антиохии. 했는지 아세요? И знаете, как они сказали свою 원래 церковь? 그 교회 이름이 그리스도 사랑교회야. Церковь называлась, получается, «Любовь Христа». 근데 이름을 틀리게 소개했어. Но они еще по-другому также назвали свою 발리 церковь. 안디옥 교회. Бали, 아, 우리가 Антиохийская 시키지도 церковь. 않았는데 Мы их даже не просили, да? 누가 그렇게 솔로몬의 아들이 르호보암이라고 그랬잖아요. А сын Соломона, получается, Равов. 이 하나님은 굉장히 중요시 여기는 게 있어. Есть то, что важное Господь смотрит. 영적인 주류가 있어. 영적인 언약의 그 흐름이 있단 말이에요. Есть духовное течение завета. 그런데 여기에 반대되는 또 흐름이 있어요. Но есть также наоборот течение. 이 비언약의 이제 흐름이 있단 말이에요. Есть течение, которое не заветное. 자, 그러면은 어디에 줄을 서느냐가 아주 중요하단 말이에요. Тогда очень важно, на какой ты линии, на пути ты стоишь. 르호보암이냐 여로보암이냐 이거예요. Ты стоишь на пути, получается, царя какого? 이 남쪽에 그 르호보암이 있는 유대 나라 유대 거기죠. 거기가 정통이에요, 정통. 그러니까 메인스트림이에요. И получается то, которое Израиль, получается, и на южной части, 하나님이 그렇게 계획을 세우신 거예요. и на северной части есть. Вот так Господь, получается, сделал. 북쪽 이스라엘은 정통이 아니에요. Северный Израиль это, как, скажем, нетрадиционно. Да? 그래서 하나님의 뜻은 정확한 언약의 흐름 속에 있는 사람들을 통해서 성취됩니다. Божья воля такая, то, что те люди, которые стоят на конкретном заветном пути, свершается Его Слово. 자, 오늘 성경에도 잘 보면은요. 여로보암의 길을 갔다 그랬어요. И сегодняшнее Писание тоже можно увидеть, то, что он шел по пути, 또 получается, Рывова. 31절에 보면은 여로보암의 죄를 따라갔다. И также в 31 стихе говорится, то, что он следовал, получается, по проклятию Ваалу. 그러니까 이 그 길이 어떤 길이냐? 르호보암의 길이냐 아니면은 여로보암의 길이냐 이거예요.
Ты идешь по пути Иеровоама, или ты идешь, получается, по пути другого? 여러분 이렇게 길을 한번 잘못 들어서면은요. 그러면은 열심히 해도 안 돼요. Если ты неправильно будешь стоять на пути, тогда как бы ты не усердствовал, не будет получаться. 왜냐하면 이 길 자체를 하나님이 인정을 안 해. Почему? Потому что Бог сам, получается, не приветствует этот путь. 이 흐름을 하나님은 흐름에 관심을 갖질 않아요. Бог не имеет интерес в этом течении. 그래서 오늘 성경에 우리가 이제 이 아합 왕이라는 사람을 이제 살펴보는 건데 이 아합이라고 하는 이 사람은요. 이스라엘의 그 북쪽 이스라엘의 이 악한 왕들보다 가장 악한 왕이에요. И тут, если посмотреть в Писание, мы будем говорить о царе Ахав. Он, получается, самый такой злой, получается, царь Северного Израиля. 이게 이제 이 열왕기 하는 킹스예요. 킹스, first kings, second kings예요. 왕들의 이 그 사역이란 말, 사적이란 말이죠. Также, получается, первое, второе, третье царство. Мы можем увидеть то, что говорится о царей. 여러분 북쪽에 이 그 이스라엘이 있단 말이에요. Есть вот Северный Израиль. 북쪽 이스라엘은 여로보암이에요. Северный Израиль, получается, владел тогда царь Иеровоам. 여로보암의 길을 따라 그랬어요. 또 여로보암의 죄를 따라서 그랬어요. Также говорится по пути или по грехи Иеровоама. 여러분 그러면 어떤 일이 생기느냐? Знаете, тогда какие дела будут происходить? 이 사람들은요. 복음을 이 그 우상으로 또는 종교로 만드는 사람들이에요. Это люди, которые благую весть делают как одной из религий, либо или как одной из идолов. idolatry. 예. 복음을 우상과 종교로 만드는 사람들. Люди, которые делают Евангелие, превращают в идола или религию. 그 말은 그리스도로 끝을 안 내니까는 끝 안 난 걸로 그냥 가는 거야. Что это означает? То, что ты не покончил благую вестью, из-за этого ты идешь по другой иной пути. 여러분 우리는 끝을 알고 있잖아요. Мы же с вами знаем конец. 어떻게 알죠? Как мы знаем? 모든 민족에게 복음이 증거될 거 아니에요. Всем людям будет благовествована благая 우리의 весть. 끝은 천국이잖아요. И наш конец — это есть Царство 세계 Божие, 복음하잖아요. евангелизация всего мира. 산성과에 있는 것처럼 최후 승리를 얻기까지 우리는 최후 승리가 보장됐잖아요. И наше, получается, самое такое, получается, наш успех уже подтверждено, уже 승리를 гарантировано. 위해서 가지 않습니다. Мы не идем ради победы, 이미 승리했어요. потому что мы и уже имеем победу. 그게 이기는 자예요. Это есть побеждающий 이기는 человек. 자는 흰 옷을 입는다고 그랬잖아요. Побеждающий человек, он надевает одежду белую, 이기는 белую. 자는 보좌에 함께 앉겠다고 그랬잖아요. И будет он постоянно находиться вместе с престолом. 만국을 다스린다고 그랬잖아요. Говорится же то, что он будет творить, 이기는 получается. 자에게 멸관을 주시겠다고 그랬어요. И говорится то, что победимому будет 그러니까 дано 이기는 все. 자는 끝을 알고 있는 사람. И тот, кто победил все, он знает конец. 누가 이기는 자죠? А кто победивший? 그리스도로 끝을 내고 끝까지 가는 사람. Тот, кто покончил Христом, идет до конца Христу. 우리가 게임을 하고 뭐 시합을 하고 경기를 할 때 끝에 가야 결판이 납니다. Когда мы играем в какие-то игры или какие-то в конкурсах участвуем, мы должны до конца дойти, чтобы понять результат. 중간에 아무리 잘해도 마지막에 못하면 안 돼. Как бы ты хорошо бы не играл, но в конце, если ты не будешь хорошо не играть, тогда ты не сможешь 그러니까 победить. 이기는 자의 특징은 끝까지 И поэтому особенность побеждающего человека, который делает до конца. 그 끝을 미리 알고 있어. И этот конец ты уже заранее знаешь. 그 끝은 승리입니다. И конец этого есть победа. 완전 승리예요. Совершенная победа. 최후의 승리예요. Наилучшая победа. 요거를 그 끝에 가서 알지 말고 미리 알고 누리는 게 믿음이야. И то, что ты наслаждаешься, это заранее, это есть вера, а не то, что когда ты подходишь к концу и 네, узнаешь об 믿음은 этом. 바라는 것들을 미리 실상으로 보는 거예요. И вера — это есть то, что ты, получается, уже сейчас видишь это заранее. 눈에 보이지 않지만은 눈에 보이는 것처럼 지금 내가 응답받는 거예요. Не видишь ты это своими глазами, но ты сейчас уже наслаждаешься и получаешь ответ заранее. 여러분 이 북쪽 여로보암의 길에 들어서면 안 돼. Нельзя находиться на вот этом северном части
видите царя Иеровама. 이 사람들은 잠깐 동안 이기는 것처럼 보일 수 있어요. Вроде бы казалось, как будто они что вроде бы побеждают. 잠깐 동안 이 아합 왕이 엘리야를 죽도록 괴롭히잖아요. Временно, получается, Ахав постоянно, получается, делает зло Илии. 이 아합의 아내 이세벨이 엘리야 저거 죽이겠다고 그러잖아요. И Ахав говорит то, что я убью, получается, Илию. 여러분 이 아합 왕이 얼마나 이게 불쌍하죠? 얼마나 악한 왕인지. И царь Ахав, на самом деле, он очень несчастливый человек, его жалко даже. 이 아합 왕에 대해서 악하다 그러지 않고 이전의 사람들 다 악하거든요. 이 북쪽 이스라엘 왕들이 다 악해요. 근데 그 악한 그 사람들보다 훨씬 더 악하다 그랬어요. Но говорится то, что все цари, получается, Северного Израиля, они были злыми, или, как говорится, плохие. 그리고 그 정도가 아니고 이세벨이라고 하는 사람을 이게 이세벨이 누구냐면 바알을 섬기는 그 제사장의 딸이에요. И также Изавель, она кто получается? Она получается дочь Вала. 그래 아합이 이세벨 만난 게 이게 이제 축복의 만남이 아니고 저주의 만남이에요. И то, что Ахав встретился с Изавелей, это не то, что встреча, благословенная встреча, это, получается, проклятая встреча была. 아합 자신도 복음이 없는 사람이잖아요. Ахав сам лично человек, который не имел благовестия. 일단 북쪽 이스라엘도 그렇고 남쪽 이스라엘도 그렇고요. 이스라엘 그러면은 이제 지금의 이제 우리 교회 다니는 사람들을 이제 상징하잖아요. Когда мы говорим, получается, о Израиле, это говорится о, получается, людей, которые веруют. 가뜩이나 이 아합은 악한 왕인데 이세벨 만나면서 바알 신을 섬기는 것까지도 플러스했어. Он, получается, еще злым был, делал все плохое, а еще тут, получается, он еще поклонялся. 그리고 이는. 바알 제단을 쌓고 아세라 상을 세우고 그랬어요. 바알과 아세라. Служил Валу и поклонялся ему. 그야말로 하나님이 가장 미워하시는 일에 극치를 달리고 있는 거예요. И получается, он делал все такие дела, которые раздражало Господа, которые не нравилось все это 근데 이제 Господу. 중요한 거는 이렇게 아합과 이스라엘 여기에 충성하는 사람들이 많다는 사실. Но Ахав и Израиль, там очень можно увидеть, то, что были такие предназначенные люди. 그러면 여러분 그 자녀들은 어떻게 되겠습니까? Как вы думаете, их дети как были? 이 자녀들은 뭐 말할 필요가 없는 거죠. Ну, тут даже о их детей можно не говорить. 그러면 이 아합과 이세벨 이 사람들의 노선에 있는 사람은 사업을 잘해도 그게 잘 되는 게 아니잖아요. Не Израиль, а Изавель, получается. А эти люди, даже если они будут хорошо делать бизнес, это все пройдет к краху же. 하나님은 이 성경에 보면은 성경 전체 흐름이 언약의 흐름이 있고 비언약의 흐름이 있어요. В Библии, если можно посмотреть, то, что есть такое течение, получается, заветное, и есть течение, которое незаветное. 언약의 흐름에 들어간 사람이 복이 있는 사람이야. Тот человек, который находится, получается, в завете, он получает благословение. 복이 있기 때문에 언약의 흐름 속에 들어간 거예요. Так как есть благословение, поэтому он находится в течении завета. 여러분 시편 1편에도 보면은 복 있는 사람은 악인의 꾀를 따르지 않는다고 그랬잖아요. И даже в Псалтире 1 главе тоже можно увидеть то, что если есть благодать, тогда он будет находиться в этом. 악인을 따라가지 않았기 때문에 복이 있는 게 아니에요. И он не будет следовать, получается, злым людям, да? Не потому, что у него не было благословения. 복이 있기 때문에 바른 길로 하나님이 원하시는 언약의 길로 가는 거예요. Наоборот, то, что у него, так как есть благословение, поэтому он идет по правильной пути. 다음 주일 추수감사주일입니다. На следующей неделе будет День 우리는 благодарения. 거기에 감사해야 돼. И мы должны благодарить за это. 언약적인 감사를 해야 돼요. Мы благодарить должны за завет. 뭔가 육신적인 일이 잘 돼갖고 감사하는 게 아니에요. Не благодарить за то, что у нас физически что-то плотское хорошо 여러분 идет. 그래서 우리가 뭐 잘나서 이 안디옥 시간 배운 게 아니란 말이에요. Мы не находимся в расписании Антиохии от того, что мы какие-то крутые люди. с 우리도 하나님 вами. 앞에 얼마나 부끄러운 게 많이 있어요. У нас очень много стыда перед Богом. 우리 не так? 하나님 앞에 내세울 거 진짜 아무것도 없잖아요. Нам нечем похвастаться перед Богом. не 하나님 так? 앞에 미안한 거밖에 없지요. Очень много того, то, что нам неудобно перед 사실 Богом. 뭐 наоборот. 우리도 뭐 모두 다가 하나님 앞에 떳떳하거나 이러지 못하잖아. Мы же не можем перед Богом, и каждый из нас стоять очень твердо так. 근데 이렇게 하나님이 원하시는 길로 들어선 거 보니까는
하나님이 나에게 너무 은혜를 주신 거예요. Но если, смотря то, что мы сейчас находимся на правильном пути, это означает, что Господь нам даровал благодать. 이 은혜에 대한 감사 고백이 계속 넘쳐나야 И 돼. постоянно должна быть вот это переполнена быть 이런 기도를 благодарность 계속 하는 게 기도 24예요. о благодати. И постоянно ты молишься о 육신 этой 기도하는 게 아니죠. молитве также, получается, 야, не плотской 더군다나 여기 молитвы. 보세요. 이제 이 이세벨까지 이제 그 가세를 한 거 이제. И даже посмотрите с Изавилем. 이세벨은 이제 한술 이제 더 떴죠. Нам тут еще, получается, 그냥 лучше. 빨 아세라 자기가 자기네 나라에서 섬겼던 자기가 저 아버지한테 배웠던 그것만 섬기면 되는데 하나님 잘 믿는 사람 싹 다 죽여라. 이게 이제 이세벨이에요. Вот Изавиль такой был человеком, получается, который убивал, получается, всех людей, которые верили в Бога. 그리고 이제 나봇이라고 하는 사람이 있어요. 포도원을 갖고 있는 그 나봇이라고 하는 사람이 있어요. И также есть человек, который имел, получается, виноградник 이 아합이 일단은 그 이세벨 여자 잘못 만났잖아요. Навуфей. И, получается, Ахав неправильно встретился с женщиной 근데 Изавилем. 나봇이라고 하는 사람의 포도원이 파인야르드가 굉장히 좋은 데래요. Но, получается, виноградник Навуфея был очень хорошим. 그래서 이제 그걸 차지하려고 이제 마음 먹은 거죠. И захотели, получается, овладеть им. 그래서 나봇한테 우리 이제 이걸 좀 매매 계약을 하자. И сказали то, что давайте мы захватим его виноградник. 나봇은 조상들에게 내가 물려받은 건데 절대 팔 수 없다. И Навуфей говорит, так как я это получил от пророков, я не могу это, получается, передать. 여러분 잘못된 길에 들어선 사람 어떤지 한번 보세요. И посмотрите, те люди, которые стоят не на правильном пути, 그래갖고 что 아합 случается с 왕이 ними? 얼굴에 근심이 가득 찬 거예요. И Ахаву постоянно было, получается, 아예 вот это 몸져 누울 тревожно. 정도로 걱정이 되는 거예요. И он постоянно переживал аж. 자기 야망이 채워지지 않으니까는. Почему? Потому что его амбиции не переполнялись. 이세벨이 물어봤겠죠. И Изавиль наверняка 당신 왜 спросила, 그러냐? 왜 그렇게 얼굴이 안 좋냐? почему у тебя такое лицо? 네, 저 나봇 저 사람 포도원 갖고 싶은데 저놈아가 안 판다고 그런다. И, скорее всего, царь сказал то, что я хочу владеть, захватить его виноградник, а он не хочет мне продавать. 나한테 맡겨라. И она, наверное, сказала, 그래서 ну, поручи мне. 이세벨이 그 지역에 있는 장로와 거기 이제 유력자들한테 이제 지시를 내린 거예요. И, получается, Изавель так поручила всем, получается, своим работникам, 저 나봇이 하나님과 왕을 저주했다. 이런 죄를 뒤집어 씌운 거예요. начала говорить неправильно, то, что Навуфей, получается, проклял, получается, и Бога, и также и все другое. 그래서 즉결 처형시켰잖아요. И чтобы 돌로 давайте сделать так, чтобы убили его. 그렇게 해갖고 나봇의 포도원을 아합 왕이 차지한 거죠. И так, получается, Ахав захватил его виноградник. 이때 활약했던 선지자가 엘리야입니다. И тогда был Илия, пророк, который там был. 엘리야가 메시지를 합니다. Илия говорит так. 이세벨 시체를 개가 먹을 것이다. Также, получается, труп Изавиля съедят псы. 여러분 세상 얘기로도 세상 말로도 악인의 말로는 마지막은 비참하다고 그러잖아요. Даже в мирском можно сказать то, что даже когда говорят плохое, а людей этот конец приходит к очень худшему. 제가 볼 때는요 목사건 선교사건 아니면 뭐 신학자건 중직자건 뭐 어린아이건 누구든지 그리스도 복음에서 종교로 이렇게 회귀하거나 악순하는 사람은요 나중에 형편없어져요. Я даже вот смотрю, знаете, и это либо пастор, либо миссионер, либо семинарист, либо дети или взрослые. Если они будут всю благую весть превращать в религию, это конец приходит в очень худшую сторону. 실제로 엘리야가 저 이세벨의 저 시체를 개가 뜯어 먹을 것이다라고 하는 그 말씀이 성취된 게 열왕기하 9장 36절 37절에 나와 있어요. И в реальности свершение предсказания Илии действительно было в 4 царстве, 9 глава, 36-37 стих. 여러분 우리는 뭘 하느냐가 중요한 게 아니에요. Нам не важно что-то делать. 언약의 노선에 있느냐 비언약의 노선에 있느냐. Ты стоишь на линии, на пути заветной или незаветной. 그리스도로 답을 얻었다면은 끝까지 가느냐 안 가느냐. Христом ты покончил. Если ты покончил Христом, тогда ты до конца идешь или не до конца идешь. 그리스도로 끝을 봤냐 못 봤냐. Ты сделал конец Христом или нет? 거기에 따라서 기도 24 속으로 들어가느냐 안 들어가느냐가 결정되는 거예요. И относительно от этого идет вот это, получается, результат. Ты находишься в молитве 24 или нет? 기도 24에 들어가는 거는요. 반드시 그리스도로 완전 끝냈다는 전제하에 들어가는 거예요. Ты входишь в молитву 24 тогда, когда ты сделал
конец получается Христом. 그러면 그때부터요 기도가 되게 편안해져요. И тогда молитва, знаете, она будет очень покойной. 저는 진짜로 하루 왼종일 기도합니다. Я действительно постоянно молюсь. 여기 산에서 내려와서 집사님 집에서 이제 치유 다락방 했어요. С горы спустился, получается, в доме у нашего диакона, там мы делали, получается, служение было. 차로 여기 오는데 5분밖에 안 걸려. На машине сюда, чтобы в церковь приехать, 5 минут. 5분 동안에 뭐 했겠습니까? Что я делал в течение 5 минут? 성전 이전 및 건축에 대한 기도문 6분 몇 초짜리거든요. Я 딱 들은 거예요. слушал молитву, которая, получается, 6-минутная, а, получается, строительство храма, 오늘 либо 2번 перейти 산에 храма. 갖고 산에 정사에서 우리 777 그거 기도문 틀어놓잖아요. 2 раза поднимался сегодня на гору и также прослушал молитву 근데 777. 지금은 계속해서 성전 이전 그것도 같이 틀어놓습니다. И я сейчас также прослушиваю эту молитву и также прослушиваю молитву о нашем строительстве 그래서 храма. 12분짜리 하고 6분 몇 초짜리 하고 해갖고 20분 가량은 그 메시지 들어요. Итого 기도문 получается, 듣는 거죠. первая молитва где-то в 12 минут идет, а другая 6 минут. Итого получается около 20 минут я постоянно прослушиваю 그때 молитву. 다 같이 깊은 호흡해요. И тогда мы все вместе глубоко еще молитву, 그리고 дыхание делаем. 하나님께 집중하는 시간을 갖습니다. И мы имеем такое сосредоточенное время молитвы. 저는 차 타고 가는 내내 저는 그것만 합니다. И на машине, когда я постоянно ездю, я делаю только 무조건 это. 저는 틀어요. Я непременно включаю это. 밤에 잘 때 틀고 자요. Перед тем, как ложусь спать, тоже я включаю. 끝까지 들은 적 없어요. 그 사이에 그냥 다 잠들어 그냥 시간 잠들어. 야. 얼마나 잠이 잘 오는지. Ночью я никогда не дослушиваю, получается, сразу засыпаю. 여러분 기도가 편안해지게 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы у вас молитва была очень покойной, 기도가 행복해지셔야 돼. чтобы молитва была счастливой, 기도가 굉장히 정상적이고 나한테 제일 중요한 시간이 돼야 돼요. чтобы была молитва нормальной и чтобы была самой важной времени. 기도 24를 하면은요 세상이 알아요. Если ты делаешь молитву 24, тогда этот мир знает, 내가 알아. и я знаю, 다른 사람이 알아. и другой человек знает, 사탄이 알아. и сатана знает, 하나님이 알아. и Бог знает. 내가 24 하는 걸 알아요. Знает то, что я делаю молитву 그리고 24. 내가 내 자신에게 제일 놀래. И я сам собой 와, поражаюсь. 내가 왜 이렇게 변했지? Как я так получился, 왜 изменился? 온종일 그리스도 하나님 나라만 생각이 날까? Почему я постоянно думаю о 와, Божьем 내가 Царстве? 신기하게도 자꾸 기도가 막 하고 싶어지고 Очень интересно, постоянно хочу 저는 молиться. 틈만 나면은 산에 가고 싶어지고 И постоянно хочется, например, пойти на 아, гору 내가 진짜 한적한 подняться. 곳에 가야 되겠다. А действительно нужно идти в 그러니까 комфортное 만나는 место. 사람한테도 제가 어제 그제 월요일 날도 장로님들, 장로님 부인들, 그다음에 선교사님 뭐 이런 사람들 만났어요. 제가 이 понедельник 전라도 광주 가갖고. Тоже, получается, я был в Кангджу, и там встречался, получается, с пресвитерами, также с самоними, получается, и с многими людьми важными. 그분들한테도 제가 계속 그 얘기했습니다. И им тоже я там же говорил так. 기도 24 다 끝난다. Молитва 24, все. 진짜 기도 24 кончится. 모든 것이다. Действительно, молитва 24 это есть 제가 все. 또 우리 그 서울 저쪽 그 경인 지역에 아주 중요한 교회 거기에 권사님 또 어제 만났어요. И также старший диакониссой также встречался также в другом регионе вчера 오늘 만났나? или сегодня. 오늘 만났나 봐요. 교회에서 만났어요. 하여튼. Сегодня, по-моему, 그 встретился. 사람한테도 그 얘기만 했어요. Я тоже так ей говорил. 기도 24. Молитва 24. 어제 영원히 엄마한테 내가 마지막 헤어지면서 얘기했어요. Вчера маме Юнвон также прощай сказал так же. 사모님 기도 24. 진짜 모든 게 진짜 기도 24. Самоним, действительно, молитва 24. 알아들으셨겠죠, 뭐. Я думаю, что она поняла. 여러분 오늘 이 언약의 노선에 있다는 거 여러분들 정말 하나님 앞에 진정한 감사가 넘쳐나게 되시기를 바랍니다. Я желаю, чтобы вы, находясь в линии завета, чтобы благодать и благодарность перенаполняла вас. 하나님께 최고 영광을 돌려드립니다. Наилучшую славу воздаем Господу нашему. 예수가 그리스도 되심을 고백합니다. Мы исповедуем, что Иисус стал 이 Христом. 땅에는 그리스도만 필요한 것을 고백합니다. На этой земле только нужен Христос. Мы исповедуем. 나에게서 그리스도만 나타나게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы через меня только 그 проявлялся 그리스도의 Христос. 빛이 보좌로부터만 오는 것을 믿습니다. И мы верим, то, что этот свет Христа приходит только от престола. 나 자신이 기도 24를 통해서 보좌에 가까이 가게 해 주시옵소서. Сделай так, чтобы я лично, находясь в молитве 24, чтобы приближался все ближе к престолу. 예수 그리스도의 이름으로 기도드리옵나이다. Во имя Иисуса Христа мы тебя молились. 아멘. Аминь.